Я когда-то маме сказала о том, что у нас э, началась война из-за того, что ангелы улетели. И я решила сделать музей ангелов. Мама мне в этом помогала. Где я Ангела принадлежит ребенку, которая обратилась с письмами к королеве Великобритании, принцессе Таиланда. Написала уже более 15 писем к друзьям, которые живут в других странах. Поэтому к нам ангелы летят с разных стран, с разных городов Украины. Буквально вчера волонтеры нам привезли вот этих вот ангелов, я бы сказала, ангелов, войной. Это ангелы из дома, который был под бомбежками. Это очень актуальный вопрос для нашей, для нашей действительности, потому что ангелы, они, наверное, вселяют надежду в жизнь, они вселяют добро и делают так, чтобы наша жизнь, какая бы она ни была сложная, в ближайшее время стала как можно лучше. Вот наши ребята подумали, посоветовались, и вот получилась вот такая вот композиция. Видите, у нас маленький мальчик, Потому что наши воспитанники, они все юные. Видите, он с книжкой, он учится. Наши ребята тоже учатся. У нас внизу здесь сосновые веточки, потому что сосновый бор – это символ нашего нашей Кременной. Но а вверху – это та мечта, которой стремятся все, когда обращаются к ангелу. Да? Это сбережи Украину. Ну и вот этот замечательный ореол – это ореол света и ореол добра.